обзор на стиральную машину Bosch. Данную машинку доставила компания всестиральные.com. Такую машинку, модельку действует расширенная, 5-летняя гарантия. Вчера была доставка, это район Коньково. Сегодня приехал подключать. Машинка здесь установлена в ванной комнате. Раньше тоже стояла машинка, естественно. Коммуникации были подведены. Выглядит все это вот таким вот образом. Bosch внешне, на мой взгляд, довольно-таки симпатичная машинка. Выглядит красиво. Белый классический цвет, темный этот люк. Ну, не знаю, мне нравится, по крайней мере, внешний вид ее. Bosch это у нас немецкий бренд. Сборка уже давным-давно происходит в России. Ну, бывает, конечно, встречаются немецкие, польские, Испания, даже Китай есть Bosch. Это уже эта вот сборка именно Россия. Ну, на мой взгляд, мало чем отличаются друг от дружки. Также что по двигателю. Двигатель эта машинка имеет инвекторный, современный уже. Работает тихо. Загрузка 6,5 килограмм. Ну, эксплуатация. Здесь лоток у нас под порошок. Установим, соответственно, выдвигаем. Сюда загружается порошок на основную стирку. Сюда ополаскиватель. Сюда порошок на предварительную стирку. Это ограничитель. Сюда фиксируется под сухой. Обратно убирается, выдвигается под жидкий. Сюда, если надо, нажимаем, снимаем, промываем этот лоток. Ну, периодически это, естественно, надо делать, потому что сухой порошок частенько там забивается. Да, даже и жидкий остается немножко. Так, здесь у нас есть сливной фильтр для прочистки насоса. Также есть аварийный слив воды. Можно отсюда слить воду перед прочисткой насоса, если это необходимо. Так, здесь под дверью у нас нажимной магнитного типа замок. Нажимных механизмов тут нету, просто, соответственно, тянется, открывается. Такой же современный. Ну, бак имеет такую перфорацию, чуть-чуть вот с изгибом, как-то необычно, каплевидную. Дополнительные ребрышки эти пластмассовые. Ну, бак визуально довольно-таки большой. Думаю, килограмм на 6, на 6,5 точно есть. Так, это у нас выбор программы. Сейчас у нас здесь все указано. Их очень много программ. Хлопок, экономный хлопок, синтетика, шерсть, супер, ну, супер быстрый, наверное. Скорее всего, это 30-15 минут смешанные. Быстрая программа. Две программы. Потом полоскание отжим есть. Ночной цикл. Тонкое белье, шелк. Ну, на одной программе пуховики есть, спортивные. Джинсы, темное белье, рубашки, блузки. Чувствительно, ну, типа гипераллергенные, наверное. Здесь устанавливается режим стирки. Видишь, он все фиксирует. Каждый режим, который нужно, выбирается. Машинка оптимально ставит, при выборе программы ставит оптимальную температуру, скорость отжима, в принципе, можно запустить. Но здесь вот в случае необходимости можно поменять температуру. Блин, руки я не пак, такие как жирные немножко. Здесь регулируется отжим. Это у нас таймер. Это функция топ полоскания одно, либо два. Это предварительная стирка. Это быстрая стирка. Это старт. Оптимальную температуру завод пишет 40-60 градусов. Еще проверенная работоспособность. Здесь как декоративное такое стекло, чтобы не обжигались, а на пластик даже не стекло. А само стекло находится в глубине. Завод изготовитель дает гарантию на мотор 10 лет. Ну, как это же, наверное, не гарантия, а гарантийный срок, который должна служить, потому что вряд ли, я думаю, через 9 лет, если что-то случится, меняется мотор. Хотя, честно, не знаю, может заменит. Через паузу, если надо, машинка останавливается, она в режиме ожидания будет до 12 часов. Также после паузы срабатывает замок. И если надо дозагрузить, то открываем этот самый люк, дозагружаем бельем. Потом можно нажать опять снова на старт, машинка продолжит с того же самого места. Для отмены программы ставим ручку в положение выключено. Далее там перевожу, например, отжим слив ставлю. Здесь загружается 13 минута уже, 13 минут на программу. И уже будет идти отжим.
немножко продемонстрирую режим отжима. Но все 13 минут записывать не буду, это очень долго. Надо до следующей агрессии ехать. Внешний вид неплохо сделан, по качеству тут зазорчики все, на мой взгляд, все довольно-таки добротно, все зазоры как бы штыки подобны идеально, никаких там цепляющихся ничего нету, все как бы собрано цельно. Ну, Bosch что, качество неплохое. Так вот, чтобы примерно оценить режим отжима. Ну, он неплохо работает, инверторный двигатель, не шумный. Программы тоже какие есть. Есть дополнительные регулировки. Все, обзор на машинку закончил. Кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал свистиральный.ком.